На Руси очень много дебилов, которые не вывозят за собой мусор и бросают банки в лесу. И как бы не составит труда в любом месте найти их банку. Но в данном случае нам банка поможет. У нас есть бензин, есть банка, есть песок. Мы берем, значит, песочек, насыпаем в баночку. Наливаем туда бензина. Хватит. И, собственно говоря, будем разводить огонь. Так, а чем мешали-то? Где? Или не мешали? Морковку. Нет? Нет, еще никто ничего не мешал. Ну вот, это долго будет гореть штука. Что поможет нам просто тупо навалить дрова и развести огонь. Когда разгорится, подкинем уже дров побольше, потолще.